рыжий кот. Сегодня мы в Одессе греемся под костром. Вон, смотрите. И кошечка возле огня тоже там стоит, греется. И у нас есть, смотрите, все сиамские. И этот сиамец одет в платочек красивый, с жабками. И у меня кофточка с котиком тоже. И вот это, в общем, греемся под костром, и статуэточки стоят. И наш огонек, смотрите. И вот еще дрова у нас остались, и огонек вот такой горит у нас тоже. В общем, у нас сиамец сегодня будет первый восточник. Привет! Я сиамец, первый восточник фильма «Вальсового танца». Я котенок. Черная это. Сиамец. Я котенок-сиамец. Смотрите, какой огонек, он горит. Я его немножко боюсь, ну что же, придется смотреть на такую красоту. В общем, я котенок-сиамец, а вот это моя любимая кошечка. И ее зовут Пушинка. Меня зовут Сиамец, а мою любимую кошечку зовут Пушинка. Вот она, моя любимая кошечка Пушинка. И она не боится подходить до огня. А я, мальчик Сиамец, боюсь. А Пушинка не боится до огня подходить. А я Сиамец, боюсь до огня подходить. Потому что я еще маленький, почти только родился. Моя любимая кошечка, она меня старше, а я Сиамец, почти только родился. Мне даже годика не исполнилось. Вот моей кошечке исполнился годик, а мне вообще Сиамцу годик не исполнился. Поэтому я такой первый восточник фильма. Это я котенок-сиамец. В общем, я боюсь смотреть туда на огонь. Что же, придется на красоту смотреть. Смотрите вся, какой огонь там горит. Вообще классный огонь. И мы сейчас в Одессе. Не забудьте. И вообще, мы сейчас в Одессе. У нас такие высокие вон потолки. Вообще высокие. Это старинный дом и старинный камин. Только это уже, что у нас сделали? А что внутри старинное. В общем, вот так вот мы положим дров, и будет у нас еще больше костер. Мы положим одну толстую дробинку, у нас будет еще больше и лучше костер. В общем, я такой котенок-сиамец. Маленький, вот смотрите, я тут котенок-сиамец, бегаю, кошечка. Что? Я тут на огонь смотрю. Может быть, будешь так греться? Это же страшно огонь. Да мне страшно, он веселый, хороший огонек. Ну ладно, я вот тут так издалека буду, боюсь. А тут вообще плитка холодная. Вот так вот я только буду стоять. В общем, я там не могу быть, ибо я первый восточный фильм «Сиамец». А тут снимаешь, я Сиамец снимаюсь. Прости, как его? Прости, пожалуйста, Пушинка, но я тут снимаюсь. Я съемка, первый восточный фильм, не забудь, Пушиночка. И поэтому я должен всегда сниматься. Смотрите, какой огонек у нас красивый тут светится. Внутри старинная, а сверху уже новенькое такое накрытое. Ну, в общем, такой у нас огонек и красивый. Статуэточки, смотрите, я тут похож на статуэтку, как принц этой жизни. Он похож. Смотри, Вероника, сними меня. Оп, Сиамец. Ой, подними, вот что у меня было все видно. Ага. В общем,
должна подходить. Я пока боюсь, потому что конечно, мальчик Сёмка, но я все равно маленький, боюсь огня. Подложи вот так дровишку, только ровно поставь. Да? Ну, любую. Только ровненько вот так ставишь. Не бойся. Подложи. Не бойся, ничего там не будет. Вот так вот. Ой, Вот. Ну, она ж не печет. Вот, видишь, даже вот руку ставишь, не печет. ну, в общем, по такой загонок как-то, нет, когда даже такой какой-то кривой получился, ну, ничего, главное, чтобы огонек у нас был такой красивый. В общем, я котенок сиамец, у меня есть такой платочек жабки, видите все. Ой, блин, я боюсь. Я боюсь, я котенок злой. Снялась из меня, дневник один. Я пока сейчас оденусь, чтобы это красиво до камеры было. А вы сейчас увидите, что я тут голенький. А все потом будут видеть, что я тут голенький сиамец стою. Все, я голенький сиамец. Это мамин хороший кот. Видите, какой я по точке одетый. Котенок сиамец, источник фильма не забыть. Вот. Я такой источник фильма. Меня зовут Пушинка, я старше своего любимого котенка Сиамца. Он, конечно, мальчик-сиамец, ну, он младше меня. Вообще так не бывает, чтобы дяди, чтобы котята мальчики, особенно чтобы они не бывают, чтобы они были младшими. Так не бывает. Вообще должны быть, младшие, девочки котята. А у нас все наоборот. Мальчик, сиамец, восточник фильма младший, а я девочка, кошечка, пушинка, старше. Ну так не бывает. Смотрите на нас. Всем там покушает и все будет нормально. Сиамец. Так, сиамец. Меня зовут мама. Я мама сиамца, не забудьте. А то кошечка, да дворняга какая-то. Я не хочу, чтобы потом женился на дворняге. Я хочу, чтобы сиамец женился на хорошей такой девочке. Такой любимой, чательная его. Понятно всем вам, зрители? Я Ханькая тоже боюсь, хотя я взрослая, хорошая кошечка. И меня, и я, это мама Сёмки и Нюхи. Ну, в общем, я такая кошечка. В общем, меня зовут Соня, я мама Сиамца и Нюхи. Ну, у нас есть кошечка Пушинка. Сиамец ее любит, кошечку Пушинку. Ну, она не моя, она чужая. Там у нее другая мама, беленькая такая. Мама, и у нее есть кошечка Пушинчика. Ну, это еще равно не я такая. В общем, да, похожа я на нее. Я такая, длинный хвост. Я такая, длинный хвост. Что это за записочка такая? Да ты все закругляйся. Что это за записочка такая? Тут написано: найди выход огонька, найди дрову и зажечь ее. Внутри этой дровы есть специальное плохое зелье. Ее надо всю зажечь. Закругляйся. Говори все пока-пока. В общем, это будет... В общем, тут так Говори, написано. ждите продолжения.